меньше у него пятен. Это связано с тем, что они гнездятся на земле, и чтобы под подстилку, ну, на земле, чтобы маскироваться, самку не видно должно быть, от хищников, чтобы ее не тревожили. И они очень яро защищают свои кладки, то есть даже на человека будут нападать, отгонять, и даже птицам более мелко. Вот у нас тут не видно, воробьи даже селятся возле них, селятся возле гнезд сов полярных. Это связано с тем, что они находятся тогда под защитой совы. То есть любой хищник будет отпуган и не тронет их тоже. В ютубе есть, как ты чеканейка поешь. Пройдемте так, чтобы там группа тоже. Мальчики наши. Не пугайте, пожалуйста. Прикольно, скажи. Давно здесь не было. О, вон Байкал. А что ты не сказала, вы на канале? Давай, говори. Это ворон, самый крупный из врановых. Не надо путать ворону и ворона. То есть есть самка ворона, ворона и есть ворон. Эти птицы довольно долго живут, образуют пары. Ну, успел. Стой на месте. Успел, как он улетать хотел. Я тебя могу закакать. Цыпа улетела. То есть это падальщик, но может также и ловить мелкую добычу. Вот если, например, к нему кинуть мышку, он ее свободно поймает. Делает запасы очень большие, то есть умеет закапывать и еще имеет очень хорошую память, никогда не забывает, где что закопали. Также вот хорошо приручается, если с детства взять с малого возраста. И можно научить разговаривать даже. Но голос будет более хриплый, чем у попугая, например. Очень больших размеров. Вот малыш сидит, ты покачаешь. Это малыш. Я испугался. Семену не показывай. Это ушастая. Это ушастая сова. Я уже прочитал. Ужасная сова. Укусила. Ай, А кто-то на ушах. Прям как ты. Как ты олень? Не, я вот такой. Я в Европу поеду там. В Европе? А здесь кто живет? Здесь никого нет. Это место, они берегут. Нет пива здесь, будет чесаться. Видео снимаю. Слышь, там змея. Там змея. Ютуб тебя выпускает. В этой пустой клетке объясняю. Да. Диана. Более мелкая. Еще одна особенность, я бы сказал, бородатый ястреб, оранжевая радужная маска. Ты есть моя мама? А? Ты смотри на его лицо. Смотрите на него лицо. Потому что вот сверху неясно сидит. Блин, не успела. Смотри, как сейчас он повернется, сейчас повернется, смотри. Прям помните, еще чуть-чуть, давай еще чуть повернись. Сейчас он повернется, сейчас пойди, смотрите. Сейчас он повернется. Самая ужасная. Самая ужасная. Она ее Самая удивленная сова. Она ее. Да, это удивленная. Диана, это удивленная сова. Маленькая. Че? Это
И называется усастая сова. Ну, больше такие же ушки имеют для маскировки. Но этой сове нужно маскироваться получше, чем филину, потому что у филинов врагов в принципе нет. А эту сову могут и ястребы поймать, и другая такая хищная. Сюда подошли. Благодаря своим мелким размерам она очень уязвима. И она охотится только на мышек. То есть крысы уже даже не могут же поймать, справиться. Крыса довольно неудачная. Пойдемте посмотрим. У нас фотка не нафиг. Да. Еще кого-нибудь. Это патагонская мара. Это самый крупный грызунов, занимает 4-е место по размерам в мире. То есть он родственник нашего зайца. Только обитает в Южной Америке. Живут группами до 30 особей. Очень пугливое животное, и даже можно напугать для того, что у нее случится сердечный приступ. Разрыв сердца случается. У нас был случай, заслонку такую просто отпустили, она стукнула, и животное умерло сразу. То есть довольно очень пугливое. Это еще молодые особи. Взрослые особи намного крупнее, вы еще видите, Там их несколько, там 5 штук. Пойдемте сюда. Блин, мангуста не успел. Там еще волосатого увидишь. Вот там ты увидишь. Идем. Кто там? Вот туда, Мне не видно никого. Это кто? Сверху на ветке, смотрите, это белка превоста. Редко. Как бы размером белка, но отличается цветом. И, Вы будете пойти фотографировать. Слушайте. Белка, наверное, знаете, да, очень активная. Она постоянно скачет, что-то ищет. И эта белка замирает на ветке и сидит довольно долгое время. Орехами могут, фруктами, могут ловить насекомых. Живут на деревьях редко, когда спускаются, там может только водички побить или такое. Давайте пройдемте сюда. Вот, да, на подоконнике как раз сидят. Это феникс, самая маленькая лиса в мире. Размеры, то есть вес взрослого самца достигает всего лишь 1,5 килограмма, то есть, а самка еще меньше. То есть представьте, насколько они маленькие. На самом деле они живут в пустынях в Африке. И чтобы не перегреваться, у них такие большие младенцы, окружающие средой. Сейчас вот нет. Давай особенности это Послушайте, на девчонки, подушечках слушайте. пальцев, благодаря которому они могут бегать по раскаленному песку. То есть представьте, песок там градусов 50, да, 60. И если просто рукой встать, то очень горячо будет, а благодаря этому волосению они не обжигаются. И также у них своеобразное строение почек, позволяющее им не пить воду. Они получают всю влагу из пищи. А охотятся они в основном на насекомых, на ящериц, на грызунов. Могут также разграблять кладки птиц, то есть выпивать яйца. Да. Что не с ногой? С ногой, ну это, они обычно роют, и у нас бывает повреждают ноги, то есть у нас сетка просто внизу лежит, чтобы не ушли, и об сетку где-то цепляют, поэтому нога болит у него, да, лапка. Также они могут и фруктами питаться, то есть, ну, в пустынях, конечно, фрукты вряд ли найдут, в основном это хищник. Пойдемте дальше. кошка какая-то. Почему в клетках? Почему они не в клетках, а вот в альме? Это король Джулиан. Мне не видно.
Это Джулио. Сурикат? Это Джулио. Сурикат? А не сурикат. Видите кого-нибудь, нет? Да, вот маленький, да? А здесь кто? Большой, это маленький. Это обыкновенная лосуха, обитательная на Алиса. Это детенышам всего лишь 2 месяца, но уже смотрите,